Это один из самых крутых пранков в истории Бундеслиги, и его автор сам Бастиан Швайнштайгер. На дворе конец 2010-го, Бавария проваливает сезон, но добивают болельщиков слухи об уходе Бастиана Швайнштайгера. СМИ писали, что он уже договорился о контракте с Реалом и зимой 100% уедет в Мадрид. Конечно, для фанатов Бастиан сразу стал предателем. И вот настало время последнего домашнего матча Баварии перед зимней паузой. Команда уверенно выиграла у Санкт-Пауля, а дальше Бастиан взял в руки микрофон и подошел к фан-сектору. Все думали, что сейчас полузащитник попрощается с болельщиками, поэтому те оглушительно свистели в его адрес. А вот что было дальше. Я играю здесь, в Баварии, уже 12 лет, и я хотел вам сказать... Я продлил свой контракт и остаюсь до 2016 года. Зная ситуацию, зная все слухи, Бастиан провернул такой вот трюк. А теперь представьте, что нечто подобное сейчас делает Трент Александр-Арнольд.